Всем привет, друзья! Выбрался в своей земляночке. Видите, вот земля мокрая, все мокрое, были дождики, я крышу не сделал. Сейчас купил клеенку, будем делать крышу. Нужно здесь вывести доски, вырезать какие-то две палки, такое, типа бревно, что-то такое, палочки с полукругом, и обтянуть клееночкой. Будет крыша от дождя. Еле доехал, грязно, лужи, по грязи. Обещают еще вперед неделю, будущую неделю дождей. Поэтому еле вырвался. Сегодня нормальный такой денек. Хмарно, солнышко присутствует, уже хорошо. Значит, сейчас буду делать крышу. Вот здесь забрызгала. Лора, привет. Здоровайтесь. Иди сюда. Поздоровайся. Лора здоровается, видите? Привет, друзья, да? Взял с собой, конечно же, подружку погулять. Выгуляем девочку. Значит, задача сегодня сделать крышу. Давайте зайдем. Землянка на месте, все на месте. Никого здесь не было. Так, ступеньки еще не сделал. Вот у нас крыша. Крышу усилил вот досточкой посередине. Вот сейчас самое главное сделать нам крышу, потому что будущая неделя дожди, через день дожди. Я приехать, наверное, не смогу, потому что будет грязная дорога. Я сейчас еле проехал там и гребся. Если бы не шипованная резина, я бы просто не доехал бы никак. Ну вот, ребят, короче, приступаю к работе. Найти нужно две такие веточки вырезать. Лора, что будем делать? Что будем делать? Ищем деревья, да? Ищем деревья, вырезаем. Клеенку взял вот такую обычную. Но, по-моему, я сказал отрезать 2 метра. И не рассчитал. У меня же 2,50, нужно 3 метра. Она, получается, сложена вдвое рукавом таким, 1,5 метра. Я сейчас разрежу рукав, получится 3 метра на 2. То есть полностью я не обтяну, потом придется еще кусочек дообтягивать. Что, не знаю, вроде сказал 3, отрезали 2. Короче, либо я сказал неправильно, либо отрезали так. Ладно, уже не суть. Хорошо, все, приступаю. Подбираем материал, вырезаем веточки и делаем какую-то как минимум крышу. Чтобы дожди нам не повредили материал. Хотя вот были дожди. Вчера полдня был дождь, целый день, то есть сказать даже. И полночи. Капало, но землянка практически сухая, внутри сухо. Хотя есть щели по крыше. Ну, пока что мне нравится, она выстояла дожди. Все, друзья, приступаю. Так, одна веточка будет такая. Вот она идет у нас немного полукругом. И по длине мне достаточно. Все, пилим, подбираем следующую. И вот рядышком еще одна. Тоже полукругом, такая ровненькая. Ее мы берем. Хорошая веточка, но не особо ровная такая, если посмотреть. Вот так вот она. Я вам скажу, здесь мало ровного материала. Берем то, что есть. Так, прикручиваем 4 вот таких вот выступа. Вот такие выступы, а на них положим вот так палку. Вот так вот. И там будет выступ. На них ложим вырезанные палочки, на которые степлером прибьем целлофан. Вот такая несложная сегодня задачка. Все, прибиваю дальше. Как дела? Вот получается вот такая конструкция. С одной стороны уже прикрутил. Сейчас прикручу с другой. И обтягиваем клееночкой.
Ну, в принципе, получается такая неплохая крыша. Достаточно. Думал более выгнутые найти, но получилась такая не очень выгнутая, но все же, короче, как есть, так и будет. Вот получилось пол крыши сделать. Так, если видно вам. Вот так степлером поприбивал. Главное, что перекрыл вот эту вот щель. Здесь щель посередине. Уже вода затекать не будет. Но, ребят, это временное решение. Это временное решение на время дождей. Потому что особо не нравится, вот как оно получилось. Мне не нравится, не знаю. Надо либо материал какой-то поменять. Может, пишите в комментарии, у кого есть какие идеи. Потому что клеенка достаточно такая слабенькая. Ну, не знаю. Она-то вроде бы держится, вроде бы нормально. Вот так она выглядит. Но как по мне, надо материал менять. Может, какую-то не пленку, а есть такие с мешка, с какого-то полипропилена, что ли, пластика. Есть такая ткань, может мне ее обшить. Потому что мне она не нравится. Если будет сильный ветер, он может даже порвать. Поэтому я не знаю сейчас, что делать. Но временно я уже прикрыл. Уже дождь затекать не будет по щелям внутрь. Хотя и так там сухо. Временно решил. Но как крыша вариант не подходит. Крышей оно быть не может. Оно такое, ну, тоненькое, что ли, будет шелестеть. Здесь тоже надо закрепить, наверное, по центру. Короче, ребят, как временный вариант, я вижу, что это возможно так сделать. Но на долгосрочную перспективу желательно что-то подобрать покрепче, поинтереснее. Как думаете, пишите в комментарии, возможно, будут какие-то свежие идеи, что-то с этого используем, применим. Ну, пока что вот такой вот вариант. Пока на неделю дождей я прикрыл щель. Середина вот у нас, как видите, посередине вот здесь есть щелька такая. Но и там не будет затекать, и здесь. Но вот дождь был, и я не вижу, здесь воды нету. В домике сухо, уютно, комфортно. Лёва живет, Лёва сухой. Симба в порядке. Так что я думаю, здесь даже бы Лоре понравилось. Лора, тебе нравится домик? Нравится домик? Давай, палец вверх давай, палец вверх. И вот так вот выходим, и какая красота на улице. Зелень, птички поют. Крыша вот немного перекрывает, но не особо мне нравится такой вариант. Будем что-то еще проверять. Ну что, друзья, пришло время покушать. Сейчас мы сделаем сосиски в тесте. Такую булку в багете. Сделаем сосиску в багете. У нас сосисочки размером вот такие вот. Надо нарезать вот так. Раз, два, три. А вот это Лори, держи. Так, берем сосиску. Но для начала у нас есть вот такой вот сыр с ароматом сметаны и зелени. Сыр жидкий. Сейчас мы разрезаем булочку вот так вот. Так, чтобы сюда все поместилось. Разрезали. Берем сыр. Отрезаем попку. Оп. Смотрите, какой он жидкий, блин. Я как обычно.
Я как обычно, пока не измажусь. Так, берем, хотел красиво ножом, но получится так пальцем. Значит, вкуснейший плавленый сырок. Так, берем и вот так вот ножичком намазываем. Туда его побольше. Туда его еще вот так вот. Вот. Вот так, ребята. Размазываем хорошенько. Лора, нельзя. Это не тебе. Нельзя. Вот так размазали. Нельзя, Лора. Фу. Нельзя. Отойди. Так, берем, открываем. Я тебя сейчас привяжу возле дерева. Туда сидеть. Вот тут сидеть. Ко столу нельзя. Фу. Нельзя. Нельзя, сказал. Расстояние 2 метра. Так, ребят, не отвлекаемся. Берем. Это у нас салат, морковка по-корейски. Открываем морковочку. Так, надо ножиком. С ножа слизывать нельзя. Не повторяйте, это только профессионалам можно. Посмотрите, какая красота. Мы берем эту красоту, влаживаем в нашу булочку. Вот так вот. Побольше. Есть. Теперь берем сосиску. Даже чистить не надо. Сосиску вот так в середину есть. Вот такой получился бутерброд. С сыром, морковкой и сосиской. Ребят, вот это вкуснятина. Еще можно сделать горячий чаек и запивать все это чайком. Сосисочку Лоры пускай перекусит. С морковкой это бомба. Друзья, всех, кто кушает, приятного аппетита. Все, я буду кушать и наслаждаться красотой, природой. Птички поют. Просто невероятно. Аппетитно гуляли. Все в 2 раза вкуснее, чем обычно. Так, у нас есть вот такие остатки бруса и палеты. 1, 2, 3 палеты. Сейчас будем с них делать кровать. По ширине, мне кажется, достаточно будет, даже слишком. Чтобы оно просто не заняло полдомика. Потому что визуально, я не знаю сколько здесь, больше метра ширина получается. Сейчас мы поставим, у нас займет полдомика. Будет большая площадь. Но с другой стороны, это место так же само, как посидеть можно присесть. Так само можно и поспать, чтобы было удобно там не скатиться, не упасть где-то. Все, сейчас попробуем сделать 6 ножек одинаковой высоты. Прикручиваем на палеты, выставляем и прикручиваем к полу. И будет у нас готовое спальное место.
Ну да, она займет практически полземлянки. Но уже будет где присесть и где лечь. А здесь будем тогда ставить столик, стул, ходить. Столик, не знаю, может покрасить, как думаете, он такой выглядит не очень. Хотя он вписывается по цвету в интерьер. Но я думал покрасить в белый цвет или там в коричневый. Он и так коричневый. Возможно, в белый. Так, все, приступаю делать кроватку. Так, нужно обрезать. Вот это будет часть до стены. Обрезаем торцевые доски, чтобы не мешали прикрепиться к стене, к стеночке. Так, вот так вот. Так, есть. Эта сторона к стене готова. Теперь нужно соединить вот такими вот досочками и гвоздями. Мы соединяем палеты между собой. Так, вот так вот берем. И здесь соединяем. Смотрите, какой червяк вылез на рыбалочку. Но у меня червяки есть, поэтому мне не нужны. Так вот нужно. По пальцу обязательно попадем по пальцу. Раз. И вторую. Да, она поехала. Класс. Так, есть эта часть. Теперь соединяем эту сторону. Так, берем вот такую вот досточку. У нас с гвоздями уже. Нам желательно без гвоздей. А что нам тут мешает? Что-то мешает. Ну ладно. Так, Лора, отойди, не мешай, Лор. Не мешай. Чуть-чуть занят, видишь? И сюда гвоздик. И есть. Дальше делаем ножки. Так, укрепляем саморезами. Укрепляем саморезами, чтобы кроватка была надежной и крепкой. Чтобы можно было на ней прыгать, сколько влезет, и она выдерживала все нагрузки. И сюда еще один саморезик. Так, есть. Это, ребята, готово. Теперь надо приделать ножки. Но это уже будем делать внутри, чтобы ее не таскать. Там удобнее будет. Так, обрезать. Обрезать все ножки по одинаковой величине.
Все ножки по одной величине разметить и обрезать. Получаются они у нас по вот этим досочкам. Все, вырезаем. А вот Лора, да? Да, Лорки? Гуляла? Гуляла девочка. Так, все, Лор, не мешай, не мешай. Так, есть ножка. Чуть-чуть она больше. Ну да ладно, где больше, меньше, это ничего страшного. Вот такая, ребят, получилась кровать. Не знаю, большая или нет, но практически пол землянки она заняла. Но с другой стороны, это место, где можно посидеть. Место, где можно посидеть, отдохнуть, полежать. Я думаю, оно должно быть широкое, удобное, комфортное. Еще нужно найти матрас. Положить матрас и будет шикарно. Но вообще я вам скажу, даже вот здесь можно досочками позашивать. С другой стороны, если положим матрас, доска не нужна. Досками нужно зашить, если просто ложить сюда какой-то поролон и спальный мешок и спать здесь, как в палатке, грубо говоря, как в палатке. А так кровать готова. Заняла она так солидное место. Но все-таки это место полезное. Это место для удобства, для комфорта. Я думаю, что вот так оно должно быть. Идеально. Это идеальное место. Сейчас еще позакрепляю ножку. Здесь все закрепил. Сейчас ножки к полу прибиваю, поприкручиваю. Возможно, еще туда к стенке, чтобы она не гуляла. Видите, она немного шевелится. И все, осталось найти матрас, положить. Опять же, матрас будет где-то 2 метра. Матрас будет вот такой вот. Вот посюда. 1,80 м, 2 метра матрас. И 2,20 есть. Где-то вот так вот. А у нас 2,40, где-то 2,50 спальное место. Ну, я думаю, удобно, комфортно. Дальше найду матрасик, постелю. И уже, в принципе, ребят, можно будет приступать к 24 часа на природе в землянке выживания. Там подождем погоду, чтобы можно было рыбку поймать, сварить уху, что-то покушать вкусненько. Немножко позаметаем после себя, чтобы у нас было всегда чистенько здесь, потому что мусор накапливается. Как на любой стройке мусор всегда будет, но если его периодически убирать, то его все меньше и меньше. Так, совочек где я оставил? Ладно, это я оставлю под ступеньками, чтобы в следующий раз прийти сделать ступеньки и убрать мусор. Ну все, ребят, вот так я оставляю Леву Симбу на кровати. Вот у нас уже все готово практически. Сюда поставить стулочку. Здесь уже можно будет готовить, сидеть, отдыхать. Здесь прилечь, поспать. Ну а здесь танцуй, гуляй, прыгай, делай, что хочешь, приседай. Подпрыгивай до потолка. Вот я не достаю. У меня рост такой средний. Я не достаю. Лора даже заходить не хочет. Говорю, пока нету ступенек, я не зайду, да? Вот. Будут ступеньки, я подумаю. Ну правильно. Нечего здесь прыгать. Все, ребят. Вот такая вот стройка на таком этапе. Кровать офигенная. Не шевелится. Прикрутил к стеночкам. Прикрутил ножки. Неподвижно. Ложись и отдыхай. Осталось где-то раздобыть матрас. Все, друзья, вот так. Уходим. Так, я все забрал. Смотрим. Это я оставляю все. Вот так вот. Это я забираю. Хорошо. Вот такой домик
практически готов. Да? Домик готов, Лора. Ты видишь? Не надо прыгать, не надо вымазываться. Домик практически готов. Закрываем. Замок делать не знаю, не буду, наверное, потому что кто-то найдет. Будет замок, сломают дверь, чтобы посмотреть, что там. А так пускай смотрят, любуются как бы, и надеюсь, никто трогать их домик не будет. Всем мира, добра, удачи, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, всем пока.